Всем привет! И вы на канале Ангелина Кэт. И сегодня с вами я вам покажу вот такой вот слайм от вот таких вот эмоджи. У меня что-то случилось с камерой. Я хотела для вас снять видео. Я сняла целую распаковку про него, как он сначала был прозрачный и тому подобное. Но потом моя камера вырубилась, и вот сейчас вам показываю уже, когда он в пузырьках. Но когда из него выйдут пузырьки, я, конечно, сниму вам про это видео. Про мои прозрачные слаймы. Так что ждите. И он попадет именно в то видео, где будет где будет видео про прозрачные слаймы. Сейчас я вам покажу вот этот слаймик. Он вот такой. Он очень вкусно пахнет бананом. Это очень безумно. Пахнет прям на всю мою комнату. Вот такие вот слаймы, вот таких крышечках. Есть, конечно, и побольше, но они стоят подороже, конечно. Этот стоил 99. Сейчас я вам покажу. Вот так кликай. Тянется. И хрустит. Ребята, он очень крутой. Мне он очень нравится. Это, наверное, самый крутой слайм, который есть у меня. Смотрите. Мне он очень безумно нравится. Он делает крутые флипы. Тут их плохо видно, сейчас сделаю, чтобы было получше. Вот так. Но он очень жидкий из прозрачной базы этой. Так что мне он не очень так нравится, потому что он очень сильно прилипает. Угадайте, к чему? К рукам. Так что я ему даю 10 из 10. Я, может быть, сниму еще одно видео про вот эти слаймы. Или, может быть, опять же про слайм. Он стоил 100 рублей, как я вам уже вроде бы говорила. И мне кажется, это самый крутой слайм. Я смотрела сегодня видео с такими слаймами, и там было написано, чтобы их не покупали. Смотрела у Маши Зум. У нее новое видео такое вышло. Я подумала, а что бы мне не снять про такие слаймы? И вот я наткнулась на такие и обрадовалась. Ну что, ребята, если вам нравятся такие же слаймы, ставьте лайки. Напишите в комментариях, хотите ли вы вторую часть вот распаковки про такие крутые слаймы. Если хотите, тогда ставьте лайки. Ну и, конечно же, пишите в комментариях, как я вам сказала. И самое главное, подписывайтесь на мой канал. С вами была я, Ангелина. И всем до новых встреч. Пока!